Друзья, всем привет! Приехал сегодня опять на Ингаду, на нашу местную речку. Буду пробовать стучать на лима. Поставил 4 жерлицы. Посмотрим, что получится. Попробую сегодня новый метод ловли на лима. Прочитал, что вроде он идет хорошо на свет. Поэтому использовать я буду сегодня вот такие вот светлячки. Примотаю сейчас, попробую примотать их к стуколке как-нибудь. Наверное, вот таким вот образом, при помощи скотча. Как-нибудь сейчас примотаю. Работают они по такой системе. Слегка нужно надломить, и она начинает светиться. Светится довольно-таки ярко и достаточно долго. Попробуем сейчас. Примотаем ее. Время сейчас 8 часов вечера. Только-только стемнело. Так вот система будет выглядеть. Стуколка и светлячок. Друзья, у нас первая поклевка на жерлицу. Есть. Был, все, сошел. Ну, Голяну пожевал, да, немного. Но ничего, сейчас попробуем поставить нового голяшку. Поторопился маленько. Такой вот налимчик. Друзья, есть еще одна сработка жерлицы. Только что вот сработала. Опять что ли выплюнул? Ну попробуем. Опа, есть кто-то. Ах, блин, опять сошел, а. Да ё-моё. Хорошее что-то было.
Живца нету. Стащил. Сместился я немного в сторону, как раз вот где работала жерлица. Вот такой вот налимчик попался. Интересно, кстати, клюнул, только положил удочку, просто опустил ее. Пока тут ковырялся, сразу раз и поклевка.